ужасах войны кровавой я опасности искал. Я горел бессмертной славой, разрушением дышал. И в безумстве упоенный чадом славы бранных дел посреди грозы военной счастье найти хотел. Не бойтесь, сударыня, я не причиню вам зла. Мы не боимся. Чтобы хором здесь гремел эскадрон Улан летучий! Ну что ж, невеста готова, жених тоже. Не вижу смысла откладывать наше торжество. Но, коль враг ожесточенный нам дерзнет противу встать, долг мой первый, долг священный, вновь за Родину восстать. Их около сотни. Как мы справимся? Поручик, их 20. Тем более, Улан за мной! Живы! Живы!